Всем привет, друзья! Рад видеть вас на своем канале. Сегодня я прохожу Кастельванию, темный владыка оборотней. Жесткий босс, но я думаю, я с ним справлюсь. А что мне еще остается? Надеюсь, смертей будет немного. Начинаем. Габриэл долго и упорно сражался, чтобы попасть сюда, и перед ним стоит сложнейшая задача. Темного владыку оборотней нужно уничтожить, если Габриэль хочет иметь хоть какие-то шансы на возвращение любимой. Боюсь, он сильно пострадает, узнав правду, и все же не следует пренебрегать его ненавистью и жгучим желанием мести. У него есть перчатка, есть реликвия Гандольфа, у него есть сила, с которой даже темному владыке будет тяжело справиться. Хорошо, вскоре он уничтожит это зло. Вскоре мир будет очищен от владык теней, и давно задуманное осуществится. Ступай, друг, ступай, и одолей это чудовище раз и навсегда. Погнали. Ага, ну это я вспомнил приемчики кое-какие. Судя по всему, у нас сразу ожидает битва с боссом. Если тут нам дают сразу восполнить здоровье, восполнить магию теней. Ага, ладно, пойдемте. Ой, блин, не допрыгнул сразу. To fulfill the prophecy. My acolytes were not lying. A warrior from the Brotherhood, here on Lycan's soil. I wonder, warrior, if you know where you are and who I am. I am on desecrated land, and you and those of your clan do not deserve to live. You say you are here to fulfill a prophecy. You and the other Lords of Shadow are protecting a power in your sanctuaries. I have come to reclaim that power. You, alone, you dare enter my inner sanctum and dictate your petty mortal terms to me. I am immortal, little man. And your pathetic prophecy is known to me, but you are ignorant. Ignorant of the real truth of your situation. It is you who are ignorant. Ignorant of the pain and suffering you have brought to this land. Hear me. Many centuries ago, three great warriors founded the Brotherhood of Light, the order to which you Their sole purpose was to serve God and defeat the devil. For decades, the founders fought fiercely against the spawns of Satan, and finally tipped the equilibrium in God's favor. Such was their commitment to the crusade, that their studies in holy enlightenment led them to three sacred places. Where the power of God converged with such intensity that it forged a bridge between the spiritual and the real. The founders used that power to purify themselves, abandoning their human forms and transforming them into spiritual beings whose power was second only to God's. You tell me nothing that I did not already know, beast. Little did What they left behind were not their carcasses devoid of souls, but instead, the dark sides of themselves. Don't you see? That is how we came to be. We, who you call the Lords of Shadow. No,
you lie. This place is where one of your founders ascended into heaven, and where I was born. This is the place where. У него даже вот костюм такой же, как у члена братства. Will reclaim the power of my beloved brother in heaven, and I too will diminish. If that were to occur, he would die with me, because we are still the same being. He and I, still connected. Kill me, and you kill him. Kill us all, and you will kill the sentry founders of your own order. Ah, brother, even you have to smile at the irony of it all. Perhaps he is willing to sacrifice himself for you, for the greater good. I, however, am not. О, блин, начинаем. Lord of the Lycan. Блин, главное побольше. А, черт. Is this the best the Brotherhood can offer? Ну-ка. Call yourself a warrior. Блин, жесткий тип. Придется, чувствую, с ним долго драться. Черт. Восполним чуть-чуть здоровья. Черт, ублюдок, а. Черт, все истратил, а. Ну-ка. Call yourself a warrior. Черт, придется побегать от мужика. А, черт, задел. Бежим, бежим, бежим. А, черт, задел, ублюдок, а. Сбил все. Осталось чуть-чуть.
Фу. Ну, еще немного. Фу, что, все? Нет? Похоже, что нет. Слушайте. Что-то еще намечается нехорошее. Вот, блин, а. Чё за фигня? Другого слова нет. Вот это зверюшка. Чёрт. Нет, хороший песик, хороший. Блин, и как мне? Блин. Как мне с таким драться? Пипец, я же увернулся, а. Вот блин, а. Поворачиваемся, что же делать? Да черт, все-таки задело. Ублюдок. А давай ты уже портируйся ко мне. Не, ну, конечно, так-то тяжеловато. Все время концентрироваться на бою. Не делать лишних движений. И не пытаться форсировать события. Увернулся, слушайте, жестко. Ну,
Черт, сложный бой. Ну-ка. Еще раз, давай. Ну-ка. Посмотрим, что тебе сделает наш кристалл. Ублюдок. Надеюсь, он сейчас сдохнет. Потому что что-то я уж подзапарился на самом деле. Опаньки. Что-то новенькое он сделал, слушайте. И что нужно сделать? А, ага. Нужно эти штуки разрушать. Блин. Ни хрена не вижу, слушайте, что-то как-то эти тени. Сколько еще осталось? Не вижу. Три. Не вижу ничего. Эх, где ты, волчик? Фу. Ну, наконец-то, слушайте. Я говорил, никто не может твою кувалду взять. А Габриэль смог, силен. Свободен. Фью. Вот темная сила от него осталась, да? Какие-то сапожки, что ли, вот эти? Ага. Эти сапоги, которые остались от повелителя тьмы. Слушайте. Значит, у нас Габриэль потихоньку в какого-то железного доспеха превращается. Рука, ноги.
Make haste, my love. Reclaim the power before it is lost. Ну я фиг знает, если у него сейчас будет сила темного повелителя, одного из. То чем ему там можно вообще бояться? Oblivion. Sempiternum. Daemonis. Что это такое? Кусочек какого-то горшка или доспеха железного. Фу, 1000 очков. Я получил сапоги скороходы. Ага. Позволяет атаковать врагов с немыслимой скоростью. Ага. Я теперь могу ускорять свой бег с помощью сапогов-скороходов. Нифига себе. Но мне, видимо, в ту сторону. Но, как обычно, на пределе всех побеждаю. Нифига, круто. Меня ждет грифон. Или орел. Орел. Итак, я прошел наконец-то третью часть. Фу, осталось еще сколько там, 9. Ну да, убил темного повелителя, темного владыка оборотней, конечно, жесткий тип был. Нашел реликвию сапоги скороходы. Так, может быть что-то можно открыть. Ага, теперь с помощью сапогов я могу делать кувырок. Чтобы перепрыгнуть и приземлиться позади противника. Вот это вот классненькая штука, слушайте. Не, на самом деле. Также могу делать удар с переворотом. Ха-ха, после кувырка. Ага. Также могу прокачивать фей света. Ага, но правда при этом фея тоже погибнет. А, есть новый прием ускорения. Ага, ну это с сапогами. Удар плечом. С магией теней. Хм, апперкот тоже неплохо. Ну, пламенный шлейф. С помощью него я могу поднимать противников в воздух. Ну, короче, куча всяких приемов новых. Какой-то выпад в ускорении. Охренеть. Ну, ладно. Какие-то пламенные когти тоже, еще что-то. Ой, ну куча всего. Ладно, пока я ничего не буду изучать. Очень уж как-то дофига всего на самом деле. Все это запомнить тяжело, мне кажется. Ну ладно. Фу, спасибо всем, что смотрели. Переживали вместе со мной.
как я мочил этого босса. Вот. Ждите следующих прохождений. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, кто не подписан. И всем удачи, всем пока.